І у дощ, і у сніг, як не прикро це звучить, здійснюються ремонти дошкільних навчальних закладів у Родинському. Зокрема, мова йде про дитсадок Дюймовочка. Тут вже два роки поспіль намагаються завершити капітальні ремонтні роботи закладу, на які виділено покровською владою аж 2 мільйони гривень. Але віси нині там. Дошкільні заклади є власністю територіальної громади, стоять на балансі міськради, тому депутатський корпус несе за них відповідальність і зобов'язаний здійснювати контроль. Через скарги батьків на те, що в мінусову температуру тут почався ремонт крівлі та дах закладу, майже повністю розкрито у той час, коли там займаються дітки, родинські можновладці вже вкотре створили робочу групу із перевірки якості виконання робіт та стану приміщення в цілому. В очередной раз мы убедились, что Руслана Требушкина и его команда не интересует ни здоровье наших детей, ни безопасность их жизни. Иначе как можно объяснить такие действия? Перекрывать крышу в такую непогоду сначала в снег, теперь в дождь. Что будут здания, где находятся наши дети? Неужели нельзя было разумно подойти к капитальному ремонту детского сада, на который из денег налогоплательщиков было выделено около двух миллионов гривен? И каким образом потратили эти деньги? Два года ремонта и никаких результатов. Полтора года утепляли стены. Затем за две недели до зимы вспомнили про крышу. И это не единственный случай без хозяйственного подхода покровской и городской власти. На данный момент проводится ремонт кровли. Кровлю открыли всю ночь, был дождь. Сейчас же мы видим, что... Кровля не накрита, дерево знаходиться зверху, і в дальнішому це може бути опасно для здоров'я дітей, так як при висиханні та, возможно, прийде плесень групи. Аби перешкодити роботі депутатів та не допустити можновладців до закладу, звичайний дитсадок перетворився на майже стратегічний об'єкт. Хвістки одразу були зачинені на навісні замки, а вхідні двері на ключі зсередини. На питання журналістів, адресоване завгоспу закладу Валентині Дребот, яка, до речі, і зачиняла усі двері та спостерігала за роботою депутатів з вікна відповідь дуже передбачувана та сповнена обурення. Всі питання Сівапросила відповідь на питання, чому під час ремонту крівлі будівлі, яку почали виконувати при мінусовій температурі та під час випадання снігу ще декілька днів тому, немає огорожі і можуть травмуватися діти. Дещо шокує? Чому територія не всі вопроси в відділ образовання? Ні, ну якщо, а якщо з дитиною щось Нічого Не трапиться, вони туди не ходять. Не ходять. вдалося поспілкуватися із ВО, завідувачки дитсадка, чому жінка декілька днів поспіль знаходиться поза територією закладу. Принаймні так говорить завгосп. А, а от сама завідувача, з якою намагалися поспілкуватися телефоном, чомусь досі не знає, хто виконує її обов'язки, доки вона у відпустці. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Елена, вас беспокоит Андрична Катерина Сергеевна. Здравствуйте. Елена, скажите, а вы сейчас в отпуске или на работе? В отпуске. А кто исполняет обязанности ваши? Не подскажете? Не подскажу. А скажите, пожалуйста, вот сейчас на данный момент проходит... В Рудинский городской совет неоднократно обращали жители города, чьи дети посещают детский сад Дюймовочка, с заявлением о некомпетентности заведующей детского сада Кондратова Елене, сотрудникам и детям этого детского сада. На данный момент происходят ремонтные работы в детском саду. На протяжении всех ремонтных работ родители переживают за безопасность своих детей. После того, как начали поступать заявления, мы со своей стороны обратились в область, приезжали представители департамента образования, проводилась беседа. Да именно в этом детском саду. И Елене Кондратова был дан второй шанс. Но, как видим, ничего не меняется все только усугубляется. Все мы помним историю, которая произошла в детском садике Аленка, когда Елена Кондратова тогда была там воспитателем. Она позволила себе ударить ребенка ложкой. Также все эти соответствующие документы мы отправили в область, так как мы считаем, что такой педагог не должен работать в детском саду, тем более быть заведующим. Были обращения в Родинский городской совет жителей, родителей деток о том, что на одном из корпусов крыша раскрыта. На улице некоторое время, а именно в течение двух дней, идут дожди. Но крыша раскрыта. Мы хотели зайти вовнутрь и посмотреть, в каком состоянии потолок данного помещения. Ну, в очередной раз нас э, не пускают, хотя здание э, Садика находится на балансе коммунального предприятия нашего места. Э, собственник, собственниками является Родинский городской совет. Мы имеем полное право зайти, поинтересоваться и посмотреть. Ничего лишнего. Утымаем маємо теперь такую картину. Фасад не завершенный. Ремонт крівлі в проводиться проводится с усіх всех норм та взимку. Повна відсутність відкосів на вікнах та дверях, травмонебезпечні піддашки, не закріплені металеві коньки, які під час вітру може просто знести вниз, та ще безліч порушень. Возмущает, что к выполнению данных работ нужно было подойти более ответственно. Мы видим и брошенные стройматериалы, в которые вложены огромные деньги. И, ну, в общем, в целом беспорядок, беспорядок. И также, если посмотреть на крышу, она не укрыта ничем. Если будет накрываться металлочерепицей, то дерево будет то ли коробиться, ну, это уже невозможно так сказать. Что, что с ним произойдет после всех этих ливней наших и снега. В результате чего дерево будет высыхать, будет появляться плесень и так далее. Детки будут дышать этим всем. Это нарушение всех строительных норм. В течение трех лет я занимаюсь жилым фондом города Родинска. У меня есть опыт, и я могу с уверенностью сказать, что подход Покровской городской власти абсолютно не соответствует тем нормам строительным, которые он есть. Абсолютно не нравятся те работы, которые проводит Покровская городская власть. Такое ощущение, что они под... ждут специально конец года, ждут специально непогоды, и только тогда выделяют деньги на ремонт крыши. Хотел бы к ним обратиться, что сначала нужно делать крыши, а потом фасад зданий, особенно если там находятся дети в детских учреждениях. У меня создается впечатление, что покровская городская власть просто э, списывает деньги под конец года, чтобы успеть их освоить и положить в личные свои карманы. Мы видим, что все э, аварийные двери закрыты, э, завалены строительным мусором, инструментом э, строительным. В случае, не дай бог, пожара или чего-то, что случится, дети даже не смогут выйти из детского сада. Аби потрапити всередину закладу та все ж таки перевірити стан ясельної групи, над якою і здійснюють ремонт крівлі в сніжну та дощову погоду, родинським депутатам довелося викликати поліцію. Ми не змогли попасть здання, обіцять в тому, що в групах не відбувається протікання. двері всі були заперти, заперти були за Валентина Дріпа і ми були винуждені визвати наряд поліції для того, щоб потрапити з саду проходить ремонт з тієї сторони повністю роз. Брали кровлю, ага. сутки уже льют дождь, и мы, как баланс пришли проверить состояние самого детского сада, так как ага. там на красной вот этой крыше находится ясельная. Сразу же двери были закрыты, ворота все закрыли, помещение не пускают. Угу. Документы сейчас мы туда ставим, потому что это является собственность родинского Там Кто-нибудь хоть находится, вы видели? Там находится дребот Валентина, это завхозыского сада, которая лично закрывала двери. Угу. Ну, она и, к конечно, вам выходила? Нет, она только увидела нас, что мы закрываем. Подъехали и сразу начала закрывать двери. Угу. Сейчас там знаходяться і працівники, і дітки. Родинську міську ваду. Чому ви відмовляєтесь пускати в комунальний заклад? і завідуще. У вас комунальний заклад, як начебто це якась територія стратегічного об'єкту. Прийде завідуще, прийде завідуще і право. Через годину очікування двері закладу все ж відчинили. І депутати, на жаль, переконалися у своїх здогадках. Стеля ясельної групи, де займаються малюки, протікає. Про це свідчать чисельні розводи. Вологість у групі та ганчір'я на полу, що вбирає у себе воду. Досі не встановлено жодного відкосу. А вікна у групах виглядають моторошно. Протікає стеля на горищі, де дерев'яний каркас, який набивали під час дощу, ризикує покоробитись та вкритись грибком. Можна влаці обурені, адже подібне. Ес відповідальне ставлення до виконання ремонту несе за собою безліч негативних наслідків. Мы видим, что в детском саде Дюймовочка ремонт происходит уже в течение нескольких лет, и результатов, которые могли бы устраивать громаду, нет. Мы не выступаем против ремонтов, которые происходят в детских садах, школах в нашем городе. Мы только за. Но те миллионы, которые выделяются с Покровского городского бюджета, нужно использовать рационально и во благо города, во благо наших жителей. Человека, который должен защищать интересы горожан, совсем не интересуют вопросы. Ни здравоохранения, там, где мы сейчас видим большие пробелы в самой работе, ни питание детей в школах и садах, ни качество ремонтных работ в учебных учреждениях, ни состояние жилищного фонда, ни дороги. Требушкин планирует какие-то праздники, приглашение зарубежных звезд и в то же время поднимают стоимость питания в детских садиках. А вы задумывались, Руслан Валерьевич, о том, что это подорожание существенно ударит по карманам простых покровчан, да и качество того, чем кормят наши детей, оставляет желать лучшего. Нелогично ли было разобраться с этим вопросом? Такое впечатление, что долгое отсутствие градоначальника на рабочем месте очень повлияло на его отношение к людям и их проблемам. Городской голова не ищет путей, которые бы привели к комфортному проживанию в нашем городе. Он бредит идеями, как устроить масштабное действие, на которое можно будет хорошо пропиариться и заработать. А как же люди? Э -э простые люди с их непростыми жизненными проблемами. Ведь они Выбирали вас в надежде, что вы защитите их интересы, а не будете устраивать пир во время чумы.